привет! Сегодня я решила вам рассказать про мой кошелек. Кошелек мой выглядит вот так. Это вот такой бежевый цвет, кожзам. И ремешок такой черненький на заклепочке. Вот. Сзади он тоже такой. Вы открываете. Вот так вот он раздвигается. Тут идут карточки. И у тебя тоже карточки. Вот. Сюда можно ложить карточки. Дальше переворачиваю. Тут идет замочек. Открываю. Там у меня лежат ключи и мелочь. Ключи, кстати, с новой подвеской. С вот такой вот подвеской. Правда, она слишком длинная. Вот. Замочек я закладываю вот сюда, чтобы он не мешался. Сюда также можно что-нибудь положить. Наши идут тоже, мне кажется, для карточек. Вот. Наши для, наверное, бумажных денег. У меня обязательно в кошельке именно почему-то всегда лежит детский блеск. Я его всегда так кладу. Я покупаю именно специально всякие наборчики детские, только из-за этого детского блеска. Или какого-нибудь. У меня сейчас в форме сердечка, скоро закончится. По бокам розовый, внутри серебряный. Блеск он безумно красивый придает, но не из-за блеска, они очень качественные. Вот. Они очень хорошо увлажняют губки. Безумно мне нравится. Ты форма спокойная. Все время у меня тут лежит. Тут для бумажек. Вот. Одно такое отделение большое. Заклепочки, мне кажется, очень даже хороший кошелечек. Очень мне нравится этот цвет бежевый. Тот же самый ремешок. Если же вам понравилось это видео, ставьте пальчики вверх внизу. Подписывайтесь на мой канал, будем общаться. И оставляйте комментарии. Скажите, понравился он вам или нет. Я скину ссылочку, где я его купила. Всем пока, я всех очень сильно люблю.